политики, бизнес, решения не всегда работают. Это нужно понимать. Нужно понимать, что долгосрочное планирование и их работа э -э, в особенно межвыборный период сильно снижает стоимость избирательной кампании. Примерно в два раза. Она, во-первых, не так сложна по финансированию, не нужно искать сразу кучу денег, и во-вторых, э -э -э, помогает построить долгосрочные отношения с людьми. Людей, которых ты превратил в искренних сторонников очень сложно перекупить деньгами приками, и всеми остальными вещами в, условии, в условиях высокой конкуренции а политика это всегда высокая конкурентная вещь выигрывает тот кто работает системно пятый в политике не бывает много шансов очень многие политики мне особенно которые начинающие вот они знают одной простой вещи что Политике нельзя много проигрывать. Проиграл два раза, считай, что в твоей политической карьере минимум 10 лет нужно прекращать ставить креслом. Да? Почему? Потому что люди не любят тех, кто проигрывает. Ну просто по априори. Зачем нужно за тебя голосовать, если ты проиграл? И поэтому э -э, шансов в действительности, если ты куда-то выступаешь, вот, где-то там голосуешь, где куда голосуют, очень мало. Многие политики, которые прошли, там не попали в парламент там, в 2002 году, только сейчас, через 10 лет, могут на что-то сейчас принимать.